Здравствуйте! В этом видео рассмотрим использование инструмента Draft Expert в программе SolidWorks. С помощью этого инструмента можно управлять созданием и изменением всех уклонов нейтральной плоскости. С его помощью можно выполнить следующие действия. Создать или редактировать одновременно несколько уклонов. Выполнить анализ уклонов. Автоматически активизировать Feature Expert и автоматически переупорядочить уклоны перед существующими скруглениями. Начнем с двух последних возможностей. Это автозапуск Feature Expert и упорядочивание уклонов. В справке SolidWorks есть рекомендация добавлять уклоны перед скруглениями, а Draft Expert позволяет автоматизировать этот процесс и добавлять уклоны в любое место в дереве. Нажимаем уклон, выбираем тип нейтральная плоскость, задаем угол, указываем верхнюю грань, выбираем две грани для уклона и включаем предварительный просмотр. Но программа не создает просмотр, что означает будущую ошибку. Нажмем ОК, и программа ожидаемо выдает ошибку. Можно запустить Feature Expert, который изменит порядок создания элементов в дереве и создаст уклон этих двух граней. Отменим изменения. И тот же результат можно получить, нажав на уклон, перейти в инструмент Draft Expert, на вкладку «Добавить», задать угол в 5 градусов, указать нейтральную плоскость и выбрать две грани. Нажимаем правую кнопку мыши, и инструмент автоматически запускает Feature Expert, который создает уклон и располагает его перед скруглениями. Отменим изменения. Повторим действие. Нажимаем на уклон. Как видим, менеджер сразу открывает вкладку Draft Expert и отображает все параметры из предыдущего состояния. Указываем нейтральную плоскость и выбираем все грани, нажав комбинацию клавиш Ctrl-A. Нажимаем правую кнопку мыши. Feature Expert устраняет ошибки, упорядочивает элементы и в результате создает уклоны. Закроем инструмент. В дереве созданы уклоны всех граней. Отменим изменения. Далее рассмотрим другие возможности инструмента. Для запуска инструмента на панели «Элементы» или «Инструменты литейной формы» нажимаем кнопку «Уклон» или нажимаем «Вставка», «Элементы», «Уклон». В менеджере есть две вкладки. Вручную используются для создания отдельного элемента уклона, а Draft Expert используется для управления всеми уклонами в модели. При этом инструмент применяется только для уклонов с нейтральной плоскостью. В менеджере доступны две вкладки – «Добавить» и «Изменить». Первая операция позволяет создавать новые уклоны с различными углами уклона. Сначала указываем нейтральную плоскость. Это может быть любая плоскость или плоская грань тела. Стрелка параметра направления натяжения направлена вверх. При необходимости изменяем направление уклона с помощью кнопки «Реверс направления». Далее задаем значение угла уклона, который измеряется по перпендикуляру к нейтральной плоскости. Далее указываем грани для уклона. Выберем в графической области цилиндрическую грань. Нажмем кнопку «Применить». Уклон создается и отображается в дереве. Но окно менеджера не закрывается. В этом заключается преимущество инструмента, что можно добавлять следующие уклоны, не запуская повторно команду «Уклон». Выбираем вторую грань. Изменяем угол уклона. Нажимаем кнопку «Применить». В дереве создан второй уклон. Далее выберем внутреннюю цилиндрическую грань и уменьшим угол уклона. Нажимаем «Применить» и закроем инструмент. В результате в дереве созданы три уклона. Если выбрать отдельный уклон в дереве и нажать «Редактировать определение», то в менеджере уже не будет вкладки Draft Expert. Таким образом, можно редактировать только один выбранный уклон. Чтобы редактировать сразу все элементы уклона, нужно снова запустить инструмент «Уклон». В менеджере есть раздел «Анализ уклона». Нужно включить параметр «Автокраска», чтобы запустить анализ уклонов модели. Ничего не происходит, потому что требуется выбрать нейтральную плоскость. Укажем верхнюю грань тела. В менеджере есть так называемая цветная контурная карта. В ней отображен диапазон уклонов модели по цвету и численному значению угла уклона. Также указано количество граней с отрицательным уклоном, положительным уклоном и количество уклонов в диапазоне между ними. В графической области все грани окрашены своим цветом. Дополнительно, при перемещении курсора мыши по граням, рядом с указателем отображается угол уклона. Граням, выделенным желтым цветом, то есть с нулевым уклоном,
Требуется добавить уклоны для облегчения извлечения деталей из пресс-формы. Также можно скрыть отдельные наборы граней. Например, скроем грани с положительным и отрицательным уклонами, оставив только требующее добавления уклона грани. Зададим угол в 10 градусов. Выберем боковые желтые грани и нажмем кнопку «Применить». Включим отображение всех граней и отключим автоокрашивание. Далее переходим на вкладку «Изменить». Эта операция позволяет изменить или удалить любой существующий уклон. Если нужно изменить только значение угол уклона, то нейтральную плоскость выбирать не требуется. В окне «Существующие уклоны» отображены все уклоны в модели. По умолчанию они отсортированы по увеличению угла уклона. Можно выбрать сортировку по нейтральной плоскости или направлению натяжения, если они отличаются в разных уклонах. Выберем в этом списке 2 градуса, и в список уклонов добавляются все элементы с таким углом. Выберем 5 градусов. В список добавились грани с таким углом. Выберем 10 градусов. Добавились все грани с таким углом. Причем неважно, если в дереве они находятся в отдельных операциях уклона. Они все объединяются для группового изменения угла. Повторным нажатием на значение угла можно удалить грани из списка. Чтобы выбрать отдельные грани, нужно оставить только их в списке, удалив другие грани. Или просто указать одну или несколько граней в графической области. Если нажать кнопку «Удалить», то будут удалены все указанные в списке уклоны. Вернем их обратно. Выделяем нужную грань, вводим значение угла и нажимаем кнопку «Изменить». Уклон грани изменился. Далее выбираем 10 градусов в списке, увеличиваем угол и снова нажимаем «Изменить». Все 4 грани изменили угол уклона. Также можно изменить нейтральную плоскость, если указать другую грань или плоскость. Выберем снова верхнюю грань в качестве нейтральной плоскости. Реверсом изменим направление натяжения. Далее выбираем внутреннюю грань, изменяем угол до 5 и нажимаем кнопку «Изменить». Закроем инструмент и отобразим невидимые кромки. Как видим, для внутренней грани изменилось направление натяжения. Извлечь такую деталь из пресс-формы теперь не получится. Редактируем определение этого уклона, меняем направление натяжения и нажимаем «Ок». Теперь внутренняя грань имеет нужное направление уклона. И на этом все. Спасибо за поддержку. Всего вам доброго.